всем привет кто заскучился по моим поделкам сегодня мы будем наравливать упаковочку для конфетки я специально тут подрезала бы может мало ли не, не получится впыхнуть так что конфетку откладаем пока что клей откладаем браем ножницы Вирізаємо за розміром, який потрібен нам. Ну, желательно на рулаки, щоб був. І довгенький. У мене буде аж отакий до отсюдова. Поняли? А ви вже дивіться по своєму розміру. Як хочете. Як хочете. Ось дивіться, отакий у мене листочок вийшов. Дивіться, тепер отак от, от згинаємо. Там де більша сторона, довша, довша. Згинаємо в трубочку. Отак от, от, щоб вийшло. Тут знизу можна подарувати, і тут не деталі подарувати. Ось дивіться, у нас така рейска таруба вийшла подзора. Бачите? я вы заметила что я не, не дома поставлю увидели поставлю ну ладно уже теперь берем клей клей берем откручиваем крышечку. откручиваем вот у меня такой клей можете кстати списать пока что вот так он выглядит. И дивіться, тут надо нажать, чтобы вытекло. Э, так, дивимся, где у нас последний раз. У нас оно затыкалось. Ось, берем, вот берем тут э, полосочку делаем. Там, где оно заканчивалось. Делаем полоску. Полоску клей, бачите? Так, я отсвякаю. Если вы тарохи дальше отлили, ничего страшного, можно подтянуть. Тогда у вас получится немного ущерба. что у меня вышло. Вот здесь можно на бумажку приложить и кончиком отсюда. Давайте выдавить. Ничего страшного. Вот я вам поправляю. Вот можете и постукать. А вот попроводить. Ой, клей, клей. Клей упал. Mm -hmm. Ладно, хай буду у вас под наглядом. Вот так. Вот так. Все. Вы смотрите, чтобы не приклеилось, чтобы с бумаги не оторвалось. Вот так вот. У нас вышло. Теперь можно под это кусочком бумаги. Все, готово. Теперь 90 распрямляем. Заливаем сюда немножко клея на краюшек. Но главное, чтобы было и дальше. Бо я вам покажу, чего. Вот мы намазали. Немножко. Намазали, вам не видно, но намазали. Возьми мы прижимаем. Так, сделано. Раз, два, три. Так, сделано. Вот у нас получилось вот такие вот. Видите, берем нашу конфетку, которую мы откладывали. И ее берем вот так вот засовываем. А сюда в кармашек. Ой, я как раз подошел. Я карас. раз. Я угадала с размером. Раз, размером. Теперь берем вот так вот, защипываем. Формируем. Двигаемся, как это будет. Хорошо, мы узнали, как это будет. Теперь отгибаем. Сюда вот. Вот сюда заливаем теперь клей. Заливаем немножко. Клей Чем не залился. Не залился. Прижимаем. Не, не налила все-таки клея. Тут, походу, подходит кист. Кисточковый, чтобы кистью можно было намазывать сейчас попробуем не выйдет возьму кисточкой сейчас я возьму наверное туда чтобы кисточкой сейчас подождите меня секунду сейчас я возьму у меня клей тут рядом так что вот он вот он клей клей пва вы его точно знаете вы уже кое-что его такие брали клей знаете, какой он именно вот такой. И мы, кстати, завалили... Э, вот сюда, клей сюда. Вот сюда, вот. Теперь нам будет на икраще намазывать. Оп. Оп. Все. Оставили. Оп. Я корешку сняла, закрыла. Так бы прижали бы. Что-то этот клей не очень-то и работает. В этом тюбике. Ну, пока крайней не меряюсь, клеилась. Ну вот. Ну вот, что у нас получилось. Если бы на цели зазорчик был, то все было бы идеально. Ну ладно. Приступим к самому основному. Сейчас я сделаю кое-что. И вы можете тоже сделать. Вы можете это сделать полукругом сделать. Або как я, треугольничка Кто не знает, как это делается, я вам сейчас наглядно покажу. Тут главное вот так вот угла делать это все. От угла. Я по телефону, конечно, не очень табачу, я буду вживую. Так что вы якщо что-то не то сделаю. Это движение. Вот так вот. Вы поняли? Вот так вот я буду делать. И вы мне тоже делаете. Або делаете по-другому. Або я к вам душа забожаю. Сейчас я вам обрежу. Ой. Ой вот здесь одна сторона уже обрезана значит получилось А вот так вот у вас должно получиться что вы делаете как я так теперь вторая сторона второе вторая сторона не забывайте кстати ставить лайку вы же знаешь, вы любите шуточки, знаю. Что вы любите шуточки. Поэтому я могу э, следующее видео снять про шутки. Кто хочет, пишите в комментариях. Я хочу больше шуток. И выйдет сделано. Ободайте, если хочет то більше больше контента. там, например, распаковочек, что-то там э, такого. Ну, распаковки, там, щось я буду рассказывать, что-то там показывать смешное, або что-то еще. Ну, что-то, контент. Кто хочет, пишите. Я хочу больше контенту. И це будет зроблено. Або мені на, перейти на кухню і взяти куховарить. Або зробити якийсь челендж із котом. Я, наприклад, 24 часа граю з котом, або щось дороге. Звичай, що в мене вийшло в ітогі. Вот такой вот у меня батончик получился, можно сказать. Можно как-то подписать. А у меня ничего не будет. Просто вот такие вот пакетик. Кому сподобалось, пишите комментарии, ставьте лайк и, главное, подписывайтесь. Всем пока!